Вот можно еще раз поблагодарить область «Металли Купер»! В живых нашей следующей участнице течет итальянская кровь. Почему это? Потому что она целыми днями ест пиццу и пасту. Ники, ну это еще ничего не означает. Как не означает? Еще как означает? на конкурс и там на обед и ужин, завтрак дают пиццу и пасту. Вот так, Маргарита, Маринара, по-неаполитански, Гаприджиоза, ну а паста? Как бы это все не перепробовать? <гум> ну, я надеюсь, у всех там будет час, чтобы скушать все эти виды, но я не понимаю, до чего ты ведешься? О, так, для вас, девчат, это действительно очень важно. Но я не знаю, как это может помочь и хорошо выступить. А мы сейчас посмотрим, и аплодисменты! Витайте! Кристина Мельничук, 9 лет! Я хочу еще... 逆に。